Загальну презентацію Дніпропетровської області у Брюсселі провів губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков. Він презентував депутатам європарламенту сучасні програми розвитку та модернізації основних галузей регіону, гірничовидобувної та металургійної промисловості, машинобудування, сільського господарства, системи освіти та охорони здоров'я, житлово-комунального господарства, екологічної безпеки тощо. Дніпропетровська область обладає дійсно унікальним потенціалом. Дніпрапетровщина одним із найболіших. промышленных центров Украины. В области работает больше, чем 104 тысячи предприятий, представленных во всех отраслях промышленности, которые развиваются и развивались на территории Украины. Днепропетровская область имеет выгодное географическое расположение. Она расположена в центре Украины на пересечении всех европейских транспортных коридоров. Дніпропетровщина зазначил губернатор Дмитро Колесников, «будуя новую конкурентоспомогущую экономику, створює эксклюзивные умови для залучения инвестиций и налагодження мощных партнерских отношений с иностранными коллегами. Дніпропетровська область презентувала свои проекты, и нам есть о чем говорить. Мы говорили о том, что за последние два года при неизменных темпах промышленного развития в области мы снизили энергопотребление на 5%. Мы презентовали главные и э, знаковые проекты наших промышленных предприятий. Главная наша задача была показать, что Днепропетровская область это область конкурентно способной экономики, открытой и честной. Мы убедили своих коллег... Том, що Дніпропетровська область є настоящий, необходимый і надежний партнер, окремими пунктами на слуханнях розглядалися питання впровадження на Дніпропетровщині програми екологічної безпеки, енергоефективності та енергозбереження, конверсії підприємств військово-промислового комплексу та проектів розвитку місцевого самоврядування Було кілька зустрічей, в тому числі з віцепрезидентом Європарламента. комиссаром Европарламента господином Хана. Достигнуто ряд конкретных договоренностей. Например, впервые в истории мы договорились, что в конце апреля пройдет Днепропетровский саммит европейских регионов за пределами Евросоюза в городе Днепропетровске. Это будут представители более чем 50 европейских регионов, представители Украины, украинских регионов, других стран европейского партнерства, это и Беларусь, и Россия, и Армения, и многие другие страны. Также были обсуждены проекты, связанные с энергоэффективностью, с экологией, и мы рассматриваем нашу сегодняшнюю встречу как еще один очень хороший, серьезный шаг для укрепления сотрудничества с Европой, в первую очередь на региональном уровне. Презентацію інноваційних проектів у розвитку міського самоврядування на Дніпропетровщині під час слухань провів голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удод. Ми всіми своїми діями, своєю роботою показали, що Україна це. состоит из регионов, которые четко понимают свою стратегию развития, которые четко видят, каким образом нужно строить партнерские отношения. Мы, мы даем себе отчет, что по итогам вот таких вот визитов в Европе, в Евросоюзе, Складывается впечатление об Украине. Наша область во многом является пионером и пилотом, только по той, по той причине, что мы не боимся брать на себя ответственность и не боимся, не боимся тех вызовов, которые ну, нам бросает там, новое, новый виток развития наших взаимоотношений с Евросоюзом. Наши территориальные громады очень стремятся к получению этих практик, этих технологий. Учасники слухань презентации уважают успешную та вартою схвальних відгуків. Я участвовал уже во втором слушании в Европейс на на этом фоне, но хотел бы сказать, что первое было в Совете регионов. Сейчас это на почве Европейского парламента. Хотел бы сказать, что это произошло успешно, успешно. Удзив хороший атес презентація була організована для моїх колег з метою презентувати, що Україна європейська держава і один з її регіонів. Дніпропетровщина, можливо, навіть і розвиненішою ніж деякі регіони Європейського союзу. Наступною важливою подією для Дніпропетровщини в поточному році буде проведення виїзного засідання Асамблеї європейських регіонів, яке заплановано вже на квітень.